Здравствуйте, я сегодня покажу, как сделать камин в Майнкрафте, и он будет гореть долго. Это все, что нам понадобится. Берем адский камень, повторитель, раздатчик, красную пыль, кнопку и липкий поршень. Как он будет выглядеть камин? Он будет вот такой, и вот что он делает. Вот он зажигается, а вот он тушится. И это самая главная вещь, которую я сейчас сказал. Нам понадобится еще любой блок, чтобы украсить камин. Это, например, кирпич. Нам еще понадобится... если что понадобится, я еще возьму. Вот. Делаем вот так. Раз, два, три. Тут два блока ломаем. Делаем раз, два, три. Здесь ставим липкий поршень. Потом здесь ставим адский камень на липкий поршень. Вот адский камень. И вот сюда мы ставим раздатчик. Потом ставим повторитель. Вот так. И ничто с ним не делаем. И потом мы все это закрываем. Закрываем. Вот раздатчик тоже можно закрывать. Он все равно будет зажигать. И потом все вот это закрываем. Ну, как хотите, украшайте это. Ну, чтобы только не сгорело. Например, там дерево, доски, шерсть. Потом делаем мы вот так. Вот это я сломаю. Нет, не нужно. И ставим кнопки. Раз и два. Чтобы зажечь огонь, делаем вот так. Ой, еще нам понадобится в раздатчик. Нам понадобится это. Пишем по-русски. Вот этот огоненный шар. Берем, сколько вам надо штук. Я возьму 64 штуки. Сейчас, подождите. Все, вот. Ставим в раздатчик огненный шар. И все это закрываем. Теперь вот это еще закроем. Вот. Теперь нажимаем на кнопку. Горит. Нажимаем на эту кнопку. Затушает. Я расскажу, как это все происходит. Когда вы нажимаете на эту кнопку, в красную пыль идет огонь. Вот эта системка. И поднимает адский камень и тушит его. А как зажигает, вы нажимаете на кнопку и выбрасывает огненный шар и зажигает. Всем пока!